Федор Достоевский, Божий дар. Кружку ангелов сочельник Бог на землю посылал. Как пойдешь ты через ельник, он с улыбкой сказал, елку срубишь, и малютки самые добрые на земле, самой ласковой и чуткой, да и как память обо мне. И смутился ангел крошка, да кому же мне отдать? Как узнать, на ком из деток будет больше благодать? Сам увидишь, Бог ответил, небесный гость пошел, месяц встал уж, путь был светел, в огромный город вел, всюду праздничные речи, всюду счастье где-то ждет. Скинув елочку на плечи, ангел с радостью идет. Загляните в окна сами, там большое торжество. Елки светятся огнями, как бывает Рождество. Из дома в дом поспешно ангел стал переходить, чтобы узнать, кому он должен елку Божью подарить. И прекрасных, и послушных много видел он детей. Все при виде Божьей елки все забыв, втянулись к ней. Кто кричит, я елки стою, кто горит за той вонь, не сравнишься ты со мною, я добрее твоего. Нет, я елочки достойной, достойнее других. Ангел слушает спокойно, озирая с грустью их. Все кичатся друг при другом, каждый хвалит сам себя. На соперника с испугом без зависти глядя. На улицу понурясь, ангел вышел. Боже мой, научи, кому бы мог я дар отдать бесценный твой? На улице встречает ангел крошку. Он стоит, елку Божью озирает и восторгом взор горит. Елка, елочка, захлопал он в ладоши. Жаль, что я этой елки не достоин, и она не для меня. Сестринка, ты сестренки, кто лежит у нас больна. Сделай ей такую радость, стоит елочки она, пусть не плачется напрасно. Крошка ангелу шепнул. И с улыбкой ангел ясный елку крошки протянул. И тогда каким-то чудом с неба звезды сорвались. И сверкали изумрудом ветви елочки впились. Елка искрится и блещет, ей небесный символ дан. Восторженно трепещет изумленный мальчуган. И любовь, узнав такую, ангел, тронутый до слез, Богу весточку благую, как бесценный